Не хотите поужинать со мной? Я бы не отказался от стаканчика вина. Ну, мистер Дарней, чувствуете себя на месте в нашем бренном мире? Приятное ощущение. Что же, я рад за вас. Вы так не считаете? Я? Честно говоря, никому до меня дела нет. И мне ни до кого нет дела. Что-то вы сникли. Всю ночь на ногах? Всю ночь. И глаз не сомкнули? Нет. Просто пили? К несчастью, да. Есть причина? Ни одной. Простите, но зачем? Неловкий вопрос вы задаете, мистер Дарней, но я вам отвечу. Я пью, чтобы возлюбить ближнего своего. Еще пару бутылок, и вы мне тоже понравитесь. Вы были так добры ко мне, что я не обижусь на вас. Вы славный малый. Мой тост. Я пью за ту, которая вам очень дорога. За ту? О ком вы сейчас думаете? Ни о ком. Да ладно вам, ее имя так и вертится у вас на языке. Что же, за мисс Манет? За мисс Манет. Приятно должно быть усадить в карету такую приятную леди. А когда прелестница еще и всплакнет о тебе. Стоит даже головой рискнуть, чтобы тебе вот так посочувствовали. Ну, за мисс Манет. Официант, стакан. Мистер Дарней, как вы думаете, вы мне нравитесь? Я не задавал себе этот вопрос. Ну так задайте. Думал, что нравлюсь, но ваше поведение говорит об обратном. Я начинаю думать, что вы очень проницательны. Официант. Кажется, больше нет ничего такого, что помешало бы нам расстаться. Не возражаете, если я оплачу? Разумеется. Счет, пожалуйста. Вы за все платите? Да. В таком случае, официант, принесите еще бутылку. Доброй ночи, сэр. Доброй ночи. И не очень-то обольщайтесь вашей хваленой трезвостью. Никогда не знаешь, к чему это приведет. Зачем я так с ним? Только потому, что он показал тебе, что ты упустил и кем ты мог стать. Будь ты на его месте, глядели бы на тебя вот так эти синие глазки. Ладно, Картер, не ревнуй. Ты же ненавидишь его.